На президентскую я попал. Ну, мне ближе второй мне. МРПО. Да. Нет, мордовская. Нет, не мордовская, а молодежная общественная организация. Да. Нет. Нет. Овраги. Ага. Овраги. Даже на поле где-то не так все. Объединений. Ага. Я понял, давай. Хорошо. Угу. Добро. То есть овраг разделен Плотиной? плотиной. Ага. И протечь этот пруд в ту сторону не может, да? Потому что там... Нет, там, видимо, где-то вот там есть труба, где с пруда, потому что если без пропуска, то он может сорвать любой пруд, снеговые воды, прочие сильнее, поэтому его могут, видимо, где-то здесь есть сливное. У любого пруда есть такие. Сейчас, получается, значения никакого этот пруд не имеет, да? Потому что... Ну да, хозяйственного значения нет, потому что здесь и ни дач, ничего, ни насосов не качает воду. А в свое время, видимо, да, пользовались. Вон там насосная стоит, вот, свет подводился, электричество шло, столб стоит еще. Вот этими насосами качали на дачные участки воду. Так, а дача здесь, по-моему, кооператив 40 лет армии, что ли, как-то так? То есть это военнослужащим? Нет, Или всем? Нет, здесь несколько. Вот у Абрамова, вот здесь мы проезжали. Да, вот он рассказал. Дачи, да. Вот. Здесь, видимо, участками. Здесь же и с этой стороны дачи, и с этой стороны дачи. Это разные дачные массивы. Поэтому... Рыба здесь есть, Николай Андреевич? Скорее всего есть. Я вот смотрю, вот эта тропка сюда, к этому пеньку, здесь хорошее место. Скорее всего, ловят рыбу здесь. Для рыбалки хорошее место. Вот эта тропочка. Просто воду набирать незачем, и сюда ходить незачем сидеть, а именно для рыбалки хорошее место. Что-нибудь мы забыли рассказать нашим зрителям? Наверное, все. То есть... Дорогу там не увидели, только лесную, не акцентировали. Ну, сейчас там... Ой, ужас как. Это она пошла ловить рыбу. А может быть. Пьет здесь. Нет, у нее и хозяин здесь есть. Хозяин. А здесь еще такое место. Видимо, здесь хозяин. Сюда. Вы сюда. Вот ко мне. Вот хорошее место для рыбалки. Как раз. Николай Андреевич, когда здесь откроется мемориальный комплекс, с удочками сюда можно будет совмещать и уважение к истории, уважение к предкам, Ну да, и... к создателям республики, создателям культуры. И хотя бы просто вот здесь скамеечки посидеть около воды.
замечательно. Да. А та дорога, к которой мы сейчас придем, она оттуда приезжала машина. Да, скорее всего. Вот, А на каких машинах это привозили? Грузовики? Грузовики были. Форды, вот эти, да, воронки. Да нет, свои были, наверное, эти. Ну, они свои, но на самом деле это Форд. Просто здесь завод нам поставили, и мы их назвали. Ну да. Переименовали. Этих все, кстати, вот эти машины найти где-нибудь для того, что для мемориального комплекса не удастся, как думаете, они все на металлолом? Их нету, даже полуторки не найдешь. А их сюда ночью привозили или в разное время, как думаете? Ночью вряд ли, потому что ночью могилу копать, засыпать и прочее, это нерезонно. Поэтому скорее всего это днем, это глухое место, здесь народ не ходит. Да, правильно, ночью это когда недалеко от Да. где рядом живут люди, чтобы не разбудить. Скорее всего днем все это дело было. Чтобы выкопать вот такую яму, сколько человек нужно? Сотрудников? Или, может быть, они частично... Если целиком вот эту яму, то это минимум человек 10, и за день человек 10 могут выкопать. То есть они вначале копали, да, выезжали в день? Всего, да. Дорога отсюда сверху. Еще раз повторите. Дорога шла вот отсюда. Ага. С этой горки она шла вниз. Но тут уже машина не спускалась, да? Высокий склон или... Да нет, он пологий. А, пологий, да. Пологий такой. Прям хороший. Если были случаи, какие-то группы заключенных расстреливали прямо здесь, то, возможно, их перед этим и просили, в кавычках, выкопать ямы Ну, один мне как рассказывал. сотрудников. Да, не сотрудник, а женщина. Ну, Да, родственница. приходил один из родственников, вот у него дядя здесь как бы расстрелян. Мгм. Вот, то его мать находила человека, который расстреливал. Комендант. Ну, не знаю, комендант или простой работник. Вот. Она его угостила, напоила, прочее, и он с ней пришел и показал. Вот мы их сюда привели, заставили выкопать. В каком году он ей показал? Примерно. Она, как вы Ну, поняли? Я думаю, где-то это в 70-х годах. Ага. Он привел, показал. Вот и потом, говорит, мы закопали, а яму они вырыли Сами. Вот дорога. Сейчас из-за бурелома не видно. Ну, Очень часто была практика. вот так. Отсюда выходила. И вот так даже вот так. А этих деревьев еще, может быть, тогда не было, да? Когда не было, А, тогда, их я вообще говорю, не здесь было. покосы Поляна. были, да, Поляна 2. Покосы это имеется в виду косили траву. Сено косили, Сено. да. Дачники или государство? Ну, тогда все колхозное было. Правильно. Государственное. Ну, где-то вот наискосок вот так. Здесь очень полого, и поэтому здесь спокойно можно проехать. Можно было вот так спуститься, и вот так дорога была. А почему раньше здесь была поляна, а теперь лес? Потому что срубали деревья искусственно, то что это было для целей сельского хозяйства? Нет. Вот это место, видимо, всегда же для НКВД эти места, скорее всего, отводились. Я документа не видел, но любая колхозная или чья-то земля, она кому-то принадлежит. И чтобы что-то на ней делать, эта земля кому-то отводится. Церкви, допустим, НКВД, или колхозу, или дорожникам и прочее. Вот, видимо, этот участок им отделили, и на этом покосы прекратились. Вот. А когда не косят, тогда вырастают деревья. Как с нашими полями сейчас, тех, что не распахали в 90-х,
перестали пахать, они уже березками заросли. Значит, некоторым из них по 80 лет, вернее, даже Да. самым старшим из них 38-й, 2018 80 лет. То, что до этого леса нет, говорит вот размер вот этих деревьев. Они примерно одинаковой толщины. Вот самые толстые, если сравнить, вот примерно вот толщина. Куда они посмотрят. Так, Есть, нет, если бы кто-то из них рос раньше, это... они бы были толще, Ага. конечно. То есть этот тип деревьев, он может быть шире, да? Да. Мгм. Вот поэтому. Да. Нет, это же липа, наверное. Да. Липы могут вот в 3 обхвата быть. Вот, наверное, видели в музеях мордовские пари есть. Парь. Это как сундук, только круглый. М. Он выдалбливается, выдалбливался из цельного куска дерева, из цельного чурбака внутри. В Краеведческом музее такой В есть, да? Краеведческом есть, да. У нас в музее есть такой парь. Парь назывался. Эрямук парь. Вот практика известна из вот времен Большого террора, что тех, кого везли на расстрел, очень часто с ним проводилась так называемая психологическая работа, не психологическая, профилактическая, наверное, работа. Это их избивали. Пока везли сюда, их избивали и перед расстрелом избивали для того, чтобы они Почему? Потому что те, кто расстреливали, стали писать, что те, кого расстреливают, перед смертью начинают выкрикивать «Да здравствует Сталин» или какие-то еще слова, и тем позорят партию. И им из Москвы прислали, что вы должны проводить работу перед тем, чтобы они уже ничего не могли сказать. У них уж- Возможно, я У них уже, про такое не думал. ну да, может быть, это и не Ну, здесь. логично. Спасибо вам, Николай Андреевич, Вот- большое. Вот этот есть. Ну, здесь вот прям вот уже дачи начинаются. Ага. И дорога на автовокзал. Да. И, значит, они ехали, значит, Льва Толстого, который назывался по-другому, на Полежаеву, по Полежаевой до вокзала и сюда. Не Нет? думаю. Так, не вам как думаю, кажется? Потому что до войны же город заканчивался, вот где сейчас клуб Правильно, частные «Строитель». дома вокруг. Клуб Мгм. «Строитель», это уже построили жилгородок, вот эти двухэтажные бараки, это уже в годы войны и после войны. После клуба построили. строителей были деревенского типа Да, дома. там уже, да, М. деревня была. И там, где телецентр, прочее, это уже окраина города, там уже домов не было. Все это выросло потом. И Понятно. улица Полежаева до автовокзала. Эти линии дорог, новый это уже дом. 50-е послевоенное Да, время, скорее да, всего, да? да. Да, тогда да. И здесь, с этой стороны, с юго-запада, город заканчивался. Вот Батевградская улица сейчас, вот примерно Батевградская улица. И дальше уже тоже не было домов, города не было. Дальше Батевградский. И поэтому здесь уже полевая лесная дорога шла сюда. И, скорее всего, было где-то не по Полежаева дорога, а по Коммунистической, вот где кладбище, Мгм. кладбище и тогда было. Вот мимо кладбища и где-то вот уходила дальше на Зеленстрой, от Зеленстроя вот сюда, и верхушка, вот краем леса, вот здесь шла дорога. Значит, наша задача как зрителей в том, чтобы объединиться и вместе убедить людей, от которого зависит принятие решений, для того, чтобы в этом прекрасном и одновременно ужасном священном месте был организован мемориальный комплекс. И мы должны поблагодарить Николая Андреевича Кручинкина, основателя Мордовского республиканского патриотического объединения «Поиск», основателя вот поисковых отрядов знаменитых, директор мемориального музея военного и трудового подвига 41-45 годов и одновременно руководителя Мордовского регионального штаба общероссийского движения «Бессмертный полк России». Спасибо большое, Николай Андреевич. Спасибо.